тебе. Если ты будешь нормально вести, никто тебе даже не, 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 тронет. А это мне сам, знаешь, я, я дома. Ты вообще никогда не нарываешься. Да я знаю, ты. Что ты пи... А что курить ты будешь? Что ты последние бочки да выкидываешь? Ты, блядь, там пачки оставил. Какой? Чую чужую? Какую хуй, мою? Ну ты позвони сейчас на сочек. Ага, кто мне принесет? Валерик сбегает, тебе принесет, что скажешь. Я забыл. Валерик! Угу. Дайте расскажу. Да. Ну, никого нет нет никого. Ага. Uh -huh. Ну, вчера Валерик, блядь, я там, в бомбе весь. Ага. Ну, ладно. Ты, блядь, опять меня Рафер. Uh -huh. Говорит, я нысь поеду в Бобров, я тебе вкратце расскажу. Пошел. И что, он поехал в Бобров? Я так и не понял. В чем рассказ? Ну, суть рассказа. Он в хуй поехал. Не поехал, да? Деньги у тебя забрал, да? И поехал. И не поехал? И не понял тебе. Нет, ну, Глаз, нет, хорошо нет, ты объяснишь, нет. конечно, ну вот. Все, ясно. как объяснить? Опять ли, по печени. Хусь. А ты что-то не поехал за место него, Бобров. Пойдем. Вести. Ага. Вести. А ага. он бьет. Понял. Теперь понял. Понял.